Всем привет! И сегодня я бы хотела как бы показать свой отельчик для понюшек. Но там еще может быть влезто... Эти... Потом... ну, будут... вот так вот оранжевый. Сейчас я вам покажу как Тут только какого размера влезает. Сейчас ближе. Это сделаем. вообще-то его дарили для мини-пони. Как это можно сказать, эти ми мини-пони. Мне 5 пять, как я уже там их очень люблю. Рарити у меня есть. Она может сюда влезть. Просто тут она маленькая очень, а тут есть такие две. Что тут можно ее просто... Вот, этого домика. тут есть фасады. Есть такие штучки. И тут можно поставить своих поняшек, чтобы их не терять. Это можно играть, как бы, играть дополнительным. Не получается, а можно сюда просто. вот, внизу есть такие как бы окошки, не окошки там, вот сначала я всех своих поняшек достану И... так вот я всех поняшек остальных мини-пони достала И на такой отеле. Но тут есть такая ручка, вот она, которая можно носить и разотаивать с собой. Например, там я не знаю. Вот. Мы на первом этаже этого отеля. Вот. Этаж. это лапа, да? сюда. Может влезть пинки. Например, сюда. Этот вот этот э, проходик. И ее можно вытащить сюда. Вот она как бы спряталась от нас с вами. Да. Это ее также можно прятать где хочешь. Пинки. Например, там быстрая и шустрая сторона. Как он говорила, Забыл. Так канал ее. Вот, у меня глаз. Ну, я не буду делать босс. обзор делает. По пинке. Я должна делать обзор. Опять, вот. И тут каждая пони может так же делать, например, вайлайки. и кстати, сюда помещаются такие большие пони такого размера, как моя флаттершай. и тут еще остается немножко места, но это для маленьких пони, потому что надо чтобы во всех помещалось. перейдем, давайте дальше. Вот, мы на втором этаже. Второй этаж нашего отеля, как бы можно сказать, отеля. Да, вот второй этаж. На втором этаже то же самое. Можно поставить мини-фигурку, как в этом возьмем ее. Можно поставить мини-фигурку, и тут есть тоже проходик, которым может по пролезть. Ой, упала. Вот она. А, да. Вот именно. Вот. Это второй этаж. Тут пластмассовый этаж. Отель. отель. Вот тут можно как бы так раскрывать. это свитер, я ее уже толки сажу. Давай Ну да. На втором этаже может поместиться мини фигурка и еще может поместиться такая грушка как свитер или это плюм или мерканосы или другие пони из малышек. Вот, они гораздо меньше. И их можно на второй этаж. Вот. Они помещаются тоже. И последний этаж. Ну, не последний, пять последний. Вот. Третий этаж этого отеля. Тут есть такие окошечки, пальцем можно пропхать и тут можно поставить пони, например, там, тут. тут. Можно смо может пони смотреть. Вот. Сани. ну не Саня, а Мэри. Вот. Саня, а тут уже кроме этих мини-фигурах больше ничего не поместится тут видите больше ничего не поместится, потому что тут очень маленькое все тут есть проходик который можно видеть Там сейчас вы увидите, как этот отель выглядит видеть Это Последний этаж, это пятый. Тоже тут спался, и тут можно поставить только так, подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайки. Пока. Пока, да, смотрите, только на меня. А, я Рай Будаш. Я хотела сказать. Подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайки. Пока, пока, пока.